Волнующая многих тема, особенно владельцев Honda CB400SS, он же SL400. В общем, почему же гремит и что гремит в головке? А гремит автодекомпрессор. Оно как бы с завода неразборное, но разборное. На горячую шестерня прекрасно спрессовывается. И весь этот автодекомпрессор представляет из себя обгонную муфту. И из-за чего начинает греметь? Проседают вот эти вот пружинки, происходит выработка роликов, проседает вот эта пружинка. И, соответственно, также появляется избыточный люфт, и оно при работе начинает греметь. И также, что немаловажно, и можно сказать основное, вот здесь вот идет пружинка и опорный штырек, который, собственно, отвечает за работу автодекомпрессора. И вот на нем очень часто от избыточной температурной нагрузки на голове этого двигателя эта пружина проседает. И вот заменив ее, иногда получается, в принципе, убрать этот стук автоматического декомпрессора.